про административное правопорушение, у меня не знакомы с протоколом. Значит, поэтому я хочу сам с протоколом про административное Данных два гражданина, присутствующих в вашем кабинете вместе с сотрудником ОВБ, который непонятно вообще не производит видеосъемку у меня, на что я ему не давал права, значит, на то, что он имеет право. Я отдельно в отношении вас напишу жалобу. Значит, значит, прошу проводить административное действия в административном проваджении в соответствии с административным кодексом. Удалить граждан, которые не предусмотрены, тем более сотрудника УГБ, который не предусмотрен, он просто для кого-то сейчас проводит какую-то отчетность о том, что выполнили какое-то заказное постановочное мероприятие. Это во-первых. Во-вторых, по, по, той простой причине, что вы меня вызвали для дачи пояснения, здесь написано, что нам по белому выкладкам для дачи пояснения. Я, э, у меня не было возможности э, для обеспечения юридической помощи моей и заключения договора с адвокатом. Помимо указанного мной письменно, что я прошу удалить данных граждан, которые не имеют никакого отношения абсолютно ни ко мне, ни к данной процедуре, но дать мне возможность предусмотренной Конституцией Украины воспользоваться юридической допомогой в данном случае и уведомить меня за три дня, как это положено, а не за полдня, как вы привыкли это делать, как положено под административному кодексу, за трое суток. Вам же известно, как надо выкликать граждан. Ведь правда, а не вчера вечером присылать телефонограмму. Можете улыбаться, можете нет. И проводить дальнейшие ознакомления всем меня только в присутствии моего адвоката, дабы были соблюдены мои права. Я прошу принять от вас данное мое заявление и отксерить его в вас же я спросил. И, пожалуйста, распишитесь том, что вы приняли. так я указал. И, пожалуйста, yep. и, пожалуйста укажите там, Время отрывания данного протокола. Я обязательно приму это заявление, вам отдам серокопию. С учетом тех, я понимаю, вам удобнее общаться на русском языке, правильно? с учетом тех Вы, вы будете принимать? Я Нет. обязательно его приму. Я сейчас С учетом того, что я вас ознакомил с этим протоколом. Вы не ознакомили меня с протоколом. Раз... Я желаю ознакомиться вы, с вы протоколом. Сказали, я, я еще я, раз говорю. Я вам ознакомился с протоколом. Вы ознакомились, отказались от подписи. Согласно 251 Я желаю ознакомиться с протоколом. еще раз товарищ Я протокол. пригласил свидетель на видеофамеру зафиксировать а то, тот факт, Вы будете мне давать знакомиться вы... с протоколом? Я вам давал знакомиться. Вы отказались. Я подписи. не отказывался от подписи. Я еще раз говорю. Я вам Озвучу весь протокол. И я хочу самостоятельно ознакомиться с протоколом. Протокол. Вы я уже раз говорю. С этим я протокол. не знакомился с протоколом. И я дал я его не знакомился подписать. с протоколом. Я еще раз говорю. Я хочу я самостоятельно ознакомиться. Вы протокол. даете вы мне протокол. право ознакомиться? Я вам даю. До свидания.